Почему человек храпит во сне? Довольно часто люди сталкиваются с такой проблемой, как храп. Он создает много неудобств, и неважно, кто его издает – родственник, гость, сосед за стенкой или же любимый человек. Человек невольно терроризирует всю семью, и как следствие у всех плохой сон, недосыпание и неважное настроение с утра. Я не понаслышке знаю, какое неудобство может вызвать храпящий человек. Предлагаю вместе разобраться, как с этим бороться. Что такое храп? Если посмотреть данные статистики, то можно увидеть, что храпит около 35% взрослого населения. Преимущественно это мужчины. Иногда этим страдают и дети. Храп, он же ранхопатия, это неприятные ночные звуки, которые появляются из-за потери эластичности голосовых связок. Он может возникнуть и при неудобном положении тела или головы. Человек может храпеть как с открытым, так и с закрытым ртом. Если вы заметили или вам сообщили окружающие, что вы во сне храпите, имейте в виду, очень часто подобным способом проявляются серьезные нарушения, происходящие в организме. Причем утверждается, что постоянный храп опасен, так как приводит к развитию синдрому обструктивного апноэ сна. Такая патология опасна для жизни. Из-за нее могут наблюдаться кратковременные остановки дыхания во сне у храпящего. Заболевание проявляется у каждого шестого храпуна от 30 лет. За ночь дыхание останавливается до 500 раз, что провоцирует развитие кислородного голодания и проблемы с работой сердца. Запущенная форма апноэ провоцирует инфаркт, инсульт и иногда приводит к смерти человека во сне, из-за чего появляется храп. У спящего человека происходит расслабление мышц организма, которые невозможно контролировать. Синдром храпа возникает как причина колебания расслабленного небного языка, который вибрирует из-за прохождения по дыхательным путям воздушного потока. Когда человек бодрствует, небный язычок упругий и расположен в вертикальном положении, поэтому храпа нет. Также к храпу могут приводить отвисание небных дужек. При прохождении воздуха они бьются друг от друга и издают громкие звуки. Иногда виновниками становятся и некоторые патологические состояния организма. Это травмы носа, искривление перегородки носа, полипозные образования в носе, увеличение аденоидов, ожирение, нарушение прикуса, разрастание языка, хронический кашель, слабость небных мышц, проблемы с сердечно-сосудистой системой, почечной патологии, хронические лор-заболевания, аномальное строение дыхательных путей. Если вы хотите выявить причину храпа, обратитесь к врачу, который проведет необходимые анализы и обследования. Можно и самостоятельно выявить причину, пройдя специальные медицинские тесты. Первый. Подышите поочередно правой и левой ноздрёй, прикрывая противоположную. Если у вас возникли трудности с дыханием, это возможная причина храпения. Второе. Слегка приоткройте рот и сымитируйте храп. Затем выдвините язык, поместив его между зубами, и имитируйте храп. Если во втором случае звук получился слабее, у вас предрасположенность к ночному западанию языка. Особенности храпа у мужчин. Храп у всех полов проявляется и развивается идентично, но мужчины, вследствие своих физиологических особенностей, наиболее подвержены проявлению ранхопатии. Тело у мужчины крупнее, чем у женщин, поэтому и поток выдыхаемого воздуха сильнее. У мужчин по генетическому предрасположению строение неба более рыхлое, чем у женщин. Мужчины чаще злоупотребляют спиртными и курением, которые сильно влияют на развитие ночного храпа. Сильный пол человечества больше предрасположен к набору лишнего веса. Особенности храпа у женщин. После 35 лет от храпа страдают 30% женщин. Многие из них считают это позорным и неприличным. Первопричиной проявления женского храпа добавляется специфический фактор, который встречается только у женщин. Это изменение гормонального фона при беременности и климактерическом периоде.
В это время снижается уровень эстрогена и мускулатура глотки становится более рыхлой, теряет свою эластичность, что и приводит к развитию храпа. Причины храпа во сне у ребенка. Если вы заметили у своего ребенка похрапывание, не считайте это милым и забавным проявлением. Ронхопатия у детей опасна и иногда приводит к многочисленным проблемам. Иногда именно через храп организм ребенка сигнализирует о серьезных проблемах организма, таких как энурез, остановка дыхания во сне, хроническая заложенность носа, проявление аллергических реакций, осложненная респираторная инфекция. Постоянный храп у ребенка негативно сказывается на работе сердца и нарушает нормальное развитие детского мозга. В наше время медикам выявлены 3 главные причины храпа в раннем возрасте. Первое – это врожденные маленькие размеры челюсти и дыхательных путей. Второе – хроническое увеличение аденоидов и миндалин. Третье – слабость нервного и мышечного контроля мышц носоглотки. Как избавиться от храпа? В наше время существуют многие виды лечения храпа. Медикаментозное лечение, носовые капли, спреи, специальные таблетки. Оперативное лечение, хирургическое, лазерное и радиоволновое, во время которого устраняется избыток мягких тканей в области носа и ротоглотки. Народные средства в большинстве своем малоэффективны и бесполезны. Внутриротовые устройства капа, с ее помощью устраняется и снижается активность храпа. Маска антихрап – аппарат, который очень эффективно вентилирует легкие и снабжает их кислородом. Силиконовая клипса – популярный помощник в лечении любой степени ронхопатии. Обращайте внимание на любые изменения в вашем организме, следите за самочувствием. Ведь гораздо проще предупредить появление заболеваний, чем потом заниматься лечением. Не относитесь легкомысленно к себе, берегите себя и помните, что за свое здоровье в ответе вы сами. На этом все. Всем спасибо за просмотр, поддержите канал лайком. Всем пока, будьте здоровы, до новых встреч.